Доброго времени суток, мои дорогие подписчики и гости моего канала. С вами канал Энергия Таро, а это значит, что сегодня нас с вами ждет очередной расклад. Перед тем, как мы начнем, я прошу поддержать это видео лайком, это очень помогает мне в развитии канала. Также, если вы еще не подписались, то предлагаю это сделать прямо сейчас, нажмите на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Ссылки на все мои социальные сети, а также на мои личные контакты есть в комментариях под любым видео на канале. Друзья, у нас также есть второй закрытый канал на Бусти, слева сейчас появится QR-код, по которому вы можете перейти, и за подписку всего в 299 рублей в месяц смотреть шок-контент, те расклады, которых нет и не будет здесь на YouTube-канале, потому что YouTube их может заблокировать. И я благодарю всех тех подписчиков, которые с нами на закрытом канале на Бусти уже с прошлого года. Друзья, вы помогаете нам становиться лучше. Ваши имена и ники сейчас появятся на ваших экранах. Благодарю вас за то, что вы есть у нас. Друзья, тем, кому неудобен Бусти и кто не может зарегистрироваться на Бусти, есть телеграм-канал закрытый, где все те же самые видео, что и на Бусти, и подписка стоит также 299 рублей в месяц. И если не хотите, вы эту подписку не продлеваете. Вы можете обратиться ко мне в личку за подпиской на закрытый телеграм-канал. Также напоминаю вам о том, что у меня есть личные расклады, обряды, и мы делаем обрядовые свечи из натурального воска своими руками. За обрядовыми свечами, обрядами, личными раскладами, а также по вопросам обучения на картах Таро прошу обращаться ко мне в личку. А сегодня с нами карты Девиан Мун, Безумная Луна Патрика Валенса. Здравствуйте, карты! И поговорим мы с вами сегодня о деле Куандыка Бишимбаева, государственного деятеля Республики Казахстан, который был арестован в ноябре 2023 года по обвинению в убийстве своей жены Салтанат Нукеновой. Сегодня разберем характеристику личности фигурантов данного громкого дела, узнаем, что действительно было между Бишимбаевым и Нукеновой, какие у них были отношения, любили ли они друг друга и посадят ли Куандыка Бишимбаева на пожизненный срок. Для начала вернемся к истокам, прежде чем копнуть вглубь. Это характеристика личности товарищей, которые у нас сегодня, да? Это Бишимбаев и Нукенова. Сильные и слабые стороны, психопатические расстройства личности и как вообще жили вдвоем супруги, что у них творилось вообще в семье. Почему мы копаем в истоках и потом только спрашиваем, посадят ли его, не посадят. Для начала нужно понять вообще, кто прав, кто виноват. Понятно, что Бишимбаев в любом случае виноват, да, но нужно понять вторую сторону, как она себя вела. Характеристика личности Куандыка Бишимбаева. Карты покажите нам, пожалуйста. Характеристику личности Куандыка Бишимбаева. Что это за личность? Основная суть этой личности, характеристика личности Куандыка Бишимбаева. Что это за человек такой? Карта Дьявол выпала, 15-й старший аркан. Люди непростые, люди, которые любят трансформировать вокруг себя все окружающее пространство, любят настраивать людей либо против себя, либо против людей, которые есть в их окружении, да, либо наоборот притягивать их к себе. Карта аддикции, карта манипулятора, человека, изучающего какие-то искусства манипулятивного характера, либо НЛП искусства, человек, который всю жизнь чему-то обучается и всю жизнь почему-то хочет всем насолить, потому что обратите внимание на нашего персонажа на карте, он такой с хитринкой, хочет вот так вот тихим сапом кому-то подобраться и что-то сделать, им нехорошее, скорее всего, да, потому что на персонаже у нас дьявол весь красный. Красный — это самые яркие чувства, эмоции, которые может выразить человек. Это ненависть, это корысть, это зависть, это любовь. Все то, что относится к красному цвету, все самые яркие чувства и эмоции. И вот Куандык Бишимбаев тоже испытывает все самые аспекты, самые яркие аспекты чувств и эмоций в своей душе, скажем так, да, к тому или иному человеку. То есть по этой карте можем сказать, что он психически, психологически неуравновешен, и он очень эмоционален, он является в какой-то степени даже не тираном, а просто очень вспыльчивым человеком, который не может себя сдержать в узде, когда он психует или раздражается на того или иного человека, если проще говоря, да. Обратите внимание на длинные пальцы ног и пальцы рук дьявола. Это значит, что человек явно творческий, обладает какими-то талантами, которые он мог бы развить, поставить перед собой цель и идти к ней, не видя препятствий, но, к сожалению, пошел не той дорожкой, не тем путем. Каменные крылья за спиной говорят о каком-то сложном и тяжелом опыте, который он пережил, но который почему-то никак не повлиял на его сегодняшнее отношение к этому миру и к этой жизни. Он не меняется, то есть ничему его эта жизнь не учит, хочется сказать, да. 15-й старший аркан – это карта людей, социопатов, с социальным расстройством личности.
с асоциальным расстройством личности, да, которые не очень любят людей вокруг себя, но любят почему-то подгребать их под себя и любят, чтобы они испытывали от них аддикцию, то есть привязанность к этому самому дьяволу. Вот такая непростая характеристика личности, друзья. Куандыка Бишимбаева. Его сильные и слабые стороны, они также относятся к характеристике личности. Сейчас мы их выявим и узнаем. Сильные и слабые стороны Куандыка Бишимбаева. Сильные и слабые стороны. Сильные, слабые стороны Куандыка Бишимбаева. Его сильные стороны. Карта Отшельник. Его сильная сторона в его одиночестве, в том, что он не спешит никуда. Девятка — это у нас стагнация. Стоим на месте, не двигаемся, ничего не делаем. Карта Отшельника. Люблю побыть в одиночестве. Люблю сам себя почему-то загнать в угол. Почитать какую-то книжку в уединенном месте. Не люблю, я же говорю, социопат, социофоб. Тут даже можно сказать и социофоб, и социопат, да? Имеющий асоциальный образ жизни. Человек, который не любит общество, любит побыть в одиночестве, любит, чтобы его никто не трогал, интроверт жесткий, хотя может на людях это не показывать, и мимикрировать спокойно под людей. Его сильная сторона в его одиночестве. Когда он одинок, когда он находится один в комнате или читает книжку какую-нибудь на философскую тему, а он крайне начитанный человек, несмотря на свои психологические диагнозы, по девятке он развивается. Он не стоит на месте, он наоборот развивается, когда он один. Думает о смысле жизни, о бытие, да, о нашем и так далее. То есть его сильная сторона в его одиночестве. Когда он один, он сильнее всех, он думает о том, что бы я мог сделать, он ставит какие-то определенные цели, которых достигает потом тогда, когда он одинок, сидит с чашечкой кофе, в кресле качалки и за книжкой. Вот так вот я это вижу, да? Его слабая сторона в панические атаки, крайняя нервозность. Человек действительно эмоционирует очень ярко, не всегда по делу, не всегда тогда, когда нужно. Восьмерка мечей говорит о том, что человек лунатит, возможно, вполне, да, и, возможно, вполне ему снятся кошмарные и страшные сны, которые вызывают у него тревогу. Вот как раз-таки в его тревожности его слабая сторона. Он никак не может преодолеть вот это чувство тревоги, чувство паники, апатии какой-то, когда тебя всего трясет с ног до головы, мороз по коже, и ты не понимаешь, от чего и из-за чего. Он как будто за несколько дней чувствует, что должно произойти что-то ужасное. И в этом его слабая сторона, потому что он никак не может расслабиться, повлиять на эту ситуацию, выдохнуть и, я не знаю, ну, по крайней мере, поставить себе защиту, да, для того, чтобы его никто не трогал, или для того, чтобы в его жизни не происходили какие-то не очень красивые, не очень хорошие моменты. Вот в этом его слабая сторона, друзья. Психопатические расстройства личности. Психопатические расстройства личности Куандыка Бишимбаева, они есть явно, да, и карта Луна нам это говорит, выражает. Человек, манипулируемый кем-то, сейчас мы поймем кем, да, кто-то вот играет с ним в игру. Карта Луна, кстати, выражает лунатиков, да, как я уже сказала, психологические, психопатические расстройства личности, это лунатизм. Человек, который пляшет под чужую дудочку, человек ведомый. Десятка пентаклей еще говорит о каких-то грязных играх. Это не столько психологические и психопатические расстройства, сколько жажда наживы, коррупция, возможно, да, деньги, которые он гребет лопатой из других людей, которые дают ему эти деньги, он спокойно их забирает себе. По карте Луна мы еще можем отметить такие психологические расстройства, как СДВГ, синдром дефицита внимания и гиперактивности, возможно, с детства. Очень много здесь моментов, очень много. Про социопатию, социофобию я уже сказала. Да, человек подстраиваемый, манипулируемый кем-то, за деньги готов сделать все, что угодно. Здесь деньги правят им. Тут вот именно манипулируемый не кем-то, а именно чем-то. То есть деньги им управляют, понимаете, да, о чем речь. Здесь еще, кстати говоря, может проходить конформизм. А конформизм — это такое... скорее даже не расстройство личности, а просто девиантная сторона человека, при котором человек не может выразить своего мнения, особенно если ему за это дают деньги. И он говорит все то, не то, что он думает, а все то, что думают другие люди. То есть он подстраивается под других людей и подстраивается под ситуацию, когда у него есть барыши, когда у него есть деньги. Карта дьявола, аддикция, привязанность к чему? Привязанность к деньгам. Его карта вышла по характеристике личности. Здесь очень много плохих карт, очень много психологических расстройств и моментов. По карте влюбленные могут проходить какие-то сексуальные извращения.
Девятка пентаклей опять говорит о манипулируемом человеке, манипулируют им деньги и жажда наживы, жажда власти, да, не люди, а именно жажда власти, но люди, которые могут давать ему какие-то средства, какие-то деньги, он испытывает по отношению к ним как раз-таки девиантную такую модель поведения, как конформизм, и делает и говорит все то, что эти люди скажут, если они дают ему за это деньги, да, аддикция, привязанность к деньгам, влюбленные, сексуальные какие-то извращения, либо нетрадиционный какой-то секс, и интимных подробностей сейчас не будем раскрывать, друзья, это ни к чему, да. Я думаю, что вы поняли, о чем речь. Это какая-то неправильная любовь, да, с его стороны к кому-то. И девятка пентаклей также нам говорит о привязанности к деньгам. Луна, я уже еще раз говорю, это лунатизм, да, либо какие-то страшные сны кошмарные, которые ему снятся, после которых он долго не может отойти и чувствует крайнюю тревожность. Как на личностные человеческие качества Бишимбаева повлияла власть и деньги? Как на личностные человеческие качества Бишимбаева повлияла власть и деньги, тогда, когда он был государственным деятелем? Как на личностные человеческие качества Бишимбаева, как на личностные человеческие качества Бишимбаева повлияла власть и деньги? Как-то повлияло вообще или нет? Да, повлияло однозначно. В детском возрасте, вот когда Паш Жезлов, когда все только начиналось, да, что-то было не так. Вот здесь расстроены были его чувства, и здесь с детства идут вот эти психологические моменты, психологические расстройства. И человек хотел добиться чего-то в этой жизни для того, чтобы управлять другими людьми. По карте Солнца я веду тебя в этом танце, танго, кто-то один ведомый, кто-то один ведущий, да, в танце он, соответственно, хотел быть ведомым. По рыцарю жезлов он хотел идти вперед, да, идти вперед всех. И в детстве по пажу жезлов что-то произошло такое, на чем его психика надломилась, и он решил то, что он будет поступать с людьми так, как они того заслуживают или не заслуживают, неважно, да. Вот здесь вот власть и деньги повлияли ли на него как-то? Да, прямым образом, друзья, но он до этого уже был такой, потому что здесь показывает, что он уже с подросткового возраста что-то там чудил, да. По карте тройка мечей, либо предательство было какое-то с чьей-то стороны, причем он это предательство расценивает как-то очень слишком театрально. То есть было предательство, да, определенно, но он по двойке жезлов выгребает из сухой земли чеснок. Слишком много, скажем так, пуха, слишком много пуха на себя накидывает, потому что на самом деле предательство не было таким явным, ярким и открытым, как он считает. То есть он привык притягивать к себе какое-то внимание, манипулирует какими-то определенными вещами: ой, ты меня предал, ой, все, пойду теперь в этой жизни вот такой вот дорогой для того, чтобы тоже предавать всех, так как предали меня когда-то. То есть он слишком преувеличивает свои горести и какие-то печали. Вот о чем здесь речь, да. И повлияла ли власть на него и деньги? Конечно, прямым образом. Если бы не было власти и денег, в любом случае человек бы кому-то мстил, не любил бы людей, да, точно так же, как он не любит их сейчас. И вообще ощущение такое, что он людей не то, что даже не любит, а он их презирает. И считает себя самым лучшим, самым первым во всем и всегда по этим картам. И здесь карта четверка мечей указывает на то, что якобы меня очень много раз в жизни обманывали, очень много раз в жизни предавали, на мне шутовской наряд. Почему его обманывали, да, шутовской наряд здесь на карте четверка мечей. Тогда еще, когда я был совсем подростком, совсем ребенком. Но вот он как-то достает эту информацию из-под земли, вот как из сухой земли чеснок, да, выкорчевывает. Потому что не было каких-то таких ярких моментов предательства в его детстве, в его жизни, чтобы он сейчас себя так вел. Здесь все-таки скорее мозг так сработал, да, такую реакцию получил, что он стал таким человеком, с таким большим набором психологических расстройств. Ему бы к врачу обратиться, а не с людьми контактировать. Друзья, следующий вопрос. Употреблял ли Бишимбаев психотропные препараты, меняющие сознание, либо наркотические вещества? Употреблял ли Бишимбаев психотропные препараты, меняющие сознание, либо наркотические вещества? Угу. Из-за женщины в детстве.
Что-то вот произошло из-за женщины, из-за королевы жезлов. Какая-то женщина сыграла очень большую роль в его жизни, не очень приятную, не очень хорошую, скажем так, да, в детстве. Вот как здесь показано детство, подростковый возраст, когда он что-то употребил, что-то покурил, может быть, да, и то ли, знаете, как мамка заругала. Употребил потому, что по семерке мечей хотел показаться крутым. Вот я не хочу это делать, мне очень тяжело, но хочу в детстве, вот в подростковом возрасте показаться крутым, поэтому я на это соглашаюсь. Какая-то королева жезлов то ли ему что-то дала, понимаете? Да, здесь королева жезлов явно не мама, здесь как будто она что-то ему дает, он употребляет, ему тяжело очень, его потом как мамка заругала. Знаете, мама заругала. Тут вот такое вот. Хорошо, а во взрослом возрасте он употреблял какие-то наркотические вещества? Это понятно, что в подростковом возрасте, в юности были такие моменты. Для того, чтобы показаться крутым, значимым в компании, он употребил. Были ли случаи употребления у Бишимбаева психотропных препаратов, меняющих сознание во взрослом возрасте? Во взрослом возрасте употреблял ли психотропные препараты? Да. Это не совсем психотропные препараты, это препараты, которые его успокаивают. Успокоительные такие сильные, да? Антидепрессанты, может быть, даже. Нейролептики, антидепрессанты, все что угодно здесь может быть. Либо наркотические вещества уже во взрослом возрасте. Я самодостаточная личность, мне это не нужно. Нет, наркотических веществ он не употребляет и не употреблял вот с подросткового возраста, друзья. Были антидепрессанты, были нейролептики, были какие-то сильные препараты, меняющие сознание в плане именно успокоительные, да, может быть, он слишком много их употреблял, а порой даже слишком много, в основном еще здесь про снотворные говорится, да, вот по карте четверка пентаклей. Но здесь нет наркотических веществ, потому что у него был горький опыт, и он говорит, я самодостаточный человек, личность для того, чтобы это употреблять. Горький опыт, потому что мама заругала, как будто бы. Женщина как будто бы очень важную роль играла в его жизни. И какая-то женщина, либо какая-то девушка ему сказала, ну на, выпей или на, покури, да, что-то наркотическое, после чего он как-то очень сильно перед мамой опростоволосился. А мама увидела то, что он употребил какое-то наркотическое вещество, какой-то наркотик. И ему из-за этого стало стыдно. Следующий вопрос. Какими были отношения между Салтанат Нукеновой и Куандыком Бишимбаевым? Любили ли они друг друга? Были ли действительно побои со стороны Бишимбаева? Какими были отношения между Салтанат Нукеновой и Куандыком Бишимбаевым? Какими были отношения между Салтанат Нукеновой и Куандыком Бишимбаевым? Любили ли они друг друга? Опять кто-то один ведет, кто-то другой ведомый. Как заманил паук ее в свою сеть. Паук заманил в свою сеть. Потому что когда они только начали встречаться, когда он начал за ней ухаживать, она не знала, какой он на самом деле. Карта детская, да, шестерка кубков. Ты не знаешь, кто есть кто в театрализованном представлении, вот здесь вот, да, кто есть кто на самом деле. Дьявол вполне может оказаться ангелом, ангел вполне может оказаться дьяволом. Он совершенно по-другому себя вел, когда с ней встретился. Карта Солнца – это карта эгоиста. Я хочу добиться ее любой ценой. Здесь не совсем про любовь, друзья. Здесь я тебе что-то дам, я тебе дам деньги, ты мне даешь ресурсы свои, как женщина, да? Мы с тобой договорились или не договорились? Говори мне уже, да? А здесь тоже непростая девушка, я про Салтанат говорю, да, я ничего плохого не хочу сейчас про нее сказать, но здесь девушка непростая, по карте императрица, любящая себя, ну, кто из нас себя не любит, да, любить себя это хорошо, но здесь любит девушка роскошь, любит что-то дорогое, что-то красивое, дорогие сумки, аксессуары, может быть, да, за своей внешностью очень серьезно, сильно ухаживает и мнит себя императрицей, но здесь она также была заложницей, скажем так, денег, да, рыцарь Пентаклей здесь заложник денег, человек, который все-таки очень любит деньги, какие-то ресурсы и любит по умеренности потреблять ресурсы по нечестному правосудию, поэтому я не вижу ни с ее стороны любви, ни с его стороны любви. Его
скажем так, она его добыча, он эгоист по своей сути, по своей натуре и хотел ее добиться чего бы то ни стало, любым путем. Она очень любит себя, императрица, любит деньги, любит ресурсы, и почему бы и нет, решила она. Здесь нет любви, здесь есть пентакли, здесь есть императрица, которая любит себя, здесь есть карта умеренности, которая говорит о том, что нет абсолютно никакой любви, есть интимная жизнь, которая умерена, то есть здесь не устраивала интимная жизнь, может быть, даже по императрице, да, императрицу интимная жизнь не устраивала, потому что здесь умеренность олицетворяет у нас все-таки проблемы какие-то медицинского характера в плане, половом плане, да, и умеренность переливается из пустого в порожнее, очень похожая на интимные органы, на половые органы. И здесь что-то с интимом было не то, не устраивало, но она, так как была заложником обстоятельств по рыцарю Пентаклей, и ей нужны были ресурсы только от него, она с ним решила договориться полюбовно, ну, то есть она решила с ним жить, скажем так, да, но сначала даже не подозревала, какой он может быть жестокий человек, потому что действительно он жестокий. Вот и встретились два человека, которые, возможно, друг другу были даны по карме. Мы сейчас узнаем, друзья. Я не буду сейчас никого обелять, я не буду говорить, что ой, какой он плохой, она хорошая. Есть такое стихотворение «Я плохая, ты хороший». Можно прочесть наоборот, да, я не буду сейчас никого обелять, я буду говорить так, как вот есть по факту, да, я не вижу, что она его любила, я не вижу, что он ее любил. Как-то оба договорились, оба друг другу были нужны в меркантильных целях. Он, чтобы потешить свое самолюбие, а она, чтобы потешить свои ресурсы. Следующий вопрос. Были ли побои со стороны Бишимбаева на самом деле? Но, опять-таки, друзья, это не значит, что нужно девушку убивать, да? Были ли побои со стороны Бишимбаева? Были ли побои со стороны Бишимбаева по отношению к Салтанат Мукеновой? Были ли побои со стороны Бишимбаева по отношению к Салтанат Мукеновой? Были ли эти самые побои, о которых все говорят сейчас, да, все говорили, то, что она вся в синяках ходила? Да, были. Здесь, знаете, как будто очень много раз как по голове стучит. Постоянно голова, шея, волосы. По дураку он вообще не соображает, что он делает в этот момент, да, то есть он ведет себя как дурак. Кстати, дурак – это еще выражение биполярного расстройства личности, вполне возможно, что приступы агрессии, приступы мании сменяются депрессией, да, и по дьяволу он к этому привязан, то есть он постоянно это делал. И по дьяволу ты будешь привязана ко мне, да, то есть ты со мной до конца. Ну, как не давал ей уйти от него, расслабиться. Да, побои были, рыцарь жезлов однозначно. Однозначно. И в основном это голова, травмы головы, волосы, шея. Такие вот места как раз вот у девушек, да, очень чувствительные к каким-то ударам, каким-то синякам. Может быть, подзатыльники были, да, какие-то вот такие нелепые. Следующий вопрос. Характеристика личности Салтанат Мукеновой. Давайте посмотрим ее. Характеристика личности Салтанат Мукеновой. Характеристика личности Салтанат Мукеновой. Что за девушка такая была? Паш Пентаклей. Всего добивалась сама. Вот, кстати, ничего плохого не могу сказать здесь. Паш Пентаклей, он с нуля всего добивается сам. Здесь человек построил себя сам из винтиков, из шпунтиков, несмотря на то, что где-то у него позади есть целый завод, а значит, за ним есть родители, у которых есть деньги. Он начинает сам с нуля и сам добывает свой Пентакль. Да, деньги она любила. Да, ресурсы Бишимбаева были для нее заманчивы, однако я не вижу, что здесь она у кого-то что-то просила. И она была потребленцем, да, это человек самостоятельная фигура, самостоятельная личность, правда, не совсем та, какой кажется народу, взгляду на первый раз, да, потому что на ней маска. Если она относится к людям с улыбкой, если она относится ко всем хорошо, вот так вот всем улыбается, то это значит, что глубоко внутри, может быть, это совершенно не так, да, но мы сейчас не будем задевать чувства родителей, да, потому что все-таки девушка умерла, мы будем говорить более положительные вещи, а здесь карта все-таки положительная, друзья. Здесь за спиной у пажа развивается красный плащ, это значит,
красная накидка, не красный плащ, друзья, а красная накидка, это значит, что человек все-таки имеет какие-то определенные меркантильные цели по отношению к тому, что он добивается каких-то ресурсов, да, то есть, возможно, там, отучилась на астролога, хочу больше денег, там, с людей грести лопатой, да, зарабатывать больше, там, это, опять-таки, это ее дело. Красный плащ может обозначать, что я не так сильно люблю людей, как это кажется на самом деле, да, то есть я к людям отношусь посредственно. Опять-таки, красный плащ может относиться к тому аспекту, что я очень сильно люблю себя, только себя, да, то есть здесь есть момент самовлюбленности к самой себе, однако человек не лентяй, человек любит потрудиться, человек начинает все заново, сызново, с нуля, самостоятельно, с чем ее можно поздравить и похвалить, собственно говоря, да, здесь вот такой вот человек Паж Пентаклей. Но Паж Пентаклей — это человек еще, который никогда не добивается каких-то ярких высот. Вот он либо работает на кого-то всю жизнь, либо он занимается какими-то такими практиками, которые не приносят много денег. И вот эти деньги, вот эти средства потом ей дают какие-то другие, возможно, мужчины, да, возможно, родители и так далее. Но сам факт того, что человек сам хочет зарабатывать, сам хочет начать с нуля, это похвально. Голова работает 24 часа на 7, обратите внимание на трубу, да, очень много мыслей в голове, рациональной стороной к нам повернута девушка, это значит то, что она мыслит как мужчина, она мудрая, она всезнающая, она начитанная, и это тоже очень похвально для девушки. Опять-таки, Паж Пентаклей выходит на девушку нечасто. Особенно на такую девушку, она яркая, красивая, и человек, несмотря на то, что знает себе цену, несмотря на то, что, еще раз повторюсь, любит деньги, все-таки действительно самостоятельная и не лентяйка. Следующий вопрос. Сильные и слабые стороны Салтанат. Сильные и слабые стороны. Сильные и слабые стороны Салтанат Нукеновой. Сильные и слабые стороны Салтанат Нукеновой. Ее сильные стороны, ее слабые стороны. Сильные стороны. Посмотрите, Паж Пентаклей снова выходит, да, самостоятельная личность, самостоятельная фигура, это ее карта по жизни. Человек, который делает себя сам, строит сам свое будущее и ни в ком не нуждается. Правда, не добивается никогда, еще раз говорю, больших каких-то целей, каких-то больших возможностей, но мужчины, которые встречаются ей в ее жизни, они ей эти возможности даруют сами. Она у них не просит, они ей сами дают. То есть здесь почему бы не взять, если дают сами, да? Она ни с кого не потребляет, не потребленка. Если нужно, заработаю сама, если как бы дают, то почему не взять? Здесь вот ее сильная сторона в этом. И люди видят в ней сильную личность, которая может потом поставить себе большую какую-то цель, ее достигнуть, ее добиться. Слабые стороны. Тоже Паж выходит, да, Паж жезлов. Рисковая очень. Рискует. Кто не рискует, тот не пьет шампанское. Ее главный девиз по жизни. Рисковая девочка, и риск – это ее все. Возможно, какие-то экстремальные виды спорта, возможно, какие-то путешествия на какие-то бескрайние просторы. Возможно, одна любила путешествовать, да, где-то, или ходить по каким-то таким местам ночью, допустим, в темное время суток одна. То есть здесь человек, Паж жезлов, идет по тонкому льду, на ходулях, рискует, потому что сейчас может провалиться под лед. И здесь по Пажу жезлов есть еще некая неуверенность во внешности, как бы это странно ни звучало, девушка красивая, здесь есть некая неуверенность во внешности и в завтрашнем дне почему-то. Хотя вот-вот зарождаются на жезлах листочки, лепесточки, она почему-то на них не смотрит, она смотрит вперед. И вот-вот сейчас провалится под этот лед, собственно говоря, как это и случилось в ее жизни с Бишимбаевым, да? Сильная сторона, то, что она делает себя сама, самостоятельная личность, слабая сторона, то, что она рискует во многом в жизни, и жизнь ее долго-долго щадила, отводила долго от каких-то моментов или от каких-то неэкологичных людей и возможностей, но она, к сожалению, жизнь и Вселенную не послушала и связала свою жизнь с Бишимбаевым. Собственно говоря, скорее всего, это их кармическая непроработка, их обоих в отношениях. Мы узнаем чуть позже это. Изменяла ли Салтанат Бишимбаеву? Изменяла ли Салтанат Бишимбаеву? Потому что ходили такие слухи, да, по интернету. Мы сейчас ничего не утверждаем, мы просто проверяем информацию. Изменяла ли Салтанат Бишимбаеву и изменял ли Бишимбаев Салтанат? Карта десятка мечей. Десятка мечей указывает на какую-то боль, на переживания. Чьи это боли и переживания, мы сейчас узнаем. Боли, переживания, потери, после которой уже ничего не будет так, как было прежде. Скорее всего, измены были, но с чьей стороны мы сейчас узнаем.
А десятка – это переход в новое через боль и через страдания. Изменял ли Салтанат Бишимбаеву, давайте две карты, и изменял ли Бишимбаев Салтанат? Изменял ли Салтанат Бишимбаеву? Тут был некий король жезлов, у которого есть либо семья, есть либо дети, который отстаивает какие-то свои интересы и который никак не может встречаться с Салтанат открыто. Либо здесь по королю жезлов тут ощущение какой-то беременности, да, идет. Либо у короля жезлов женщина, жена была беременна, либо у него уже есть дети, либо дети от прошлого брака, да, но почему-то вот он не мог с ней встречаться открыто. Здесь был какой-то человек, мужчина средних лет, чуть старше Бишимбаева, который защищался почему-то от Салтанат. Но Салтанат он очень сильно нравился. Изменяла ли она Бишимбаеву? Да, дело было, друзья. Изменял ли Бишимбаев Салтанат? Начинание, не заканчивающееся успехом, я мню себя Богом, синдром Бога и синдром мании величия. Здесь, знаете, речь о чем? По тузу жезлов здесь начинания, которые не закончились успехом. Возможно, были какие-то переписки, возможно, был какой-то поход налево, знаете, к женщине легко доступной, это проститутка, да, либо здесь просто какая-то интимная переписка, но я не вижу здесь конкретной измены с его стороны. Я вижу здесь измены со стороны Салтанат, причем такая единожды она была от отчаяния от какого-то горя, от какой-то печали, от какого-то отчаяния, после чего этот мужчина Салтанат больше к себе не принимал по причине того, что у него, возможно, есть супруга, как я уже сказала. Изменял ли Бишимбаев? Нет. Здесь есть переписка, здесь есть поход налево, возможно, единственный раз к женщине легкодоступной, да, ну и все, собственно говоря. Какой-то любовницы, какой-то женщины, которой бы он испытывал какие-то сильные чувства, у него не было. И то только для того, чтобы потешить свое самолюбие, потому что есть синдром Бога и есть мания величия. Я выше всех. И чтобы ощущать вот эту пригодность, профпригодность, хочется сказать, да, я хожу налево. Здесь я говорю, туз жезлов, начинание, не заканчивающееся успехом, здесь есть какие-то проблемы сексуального характера, я это четко вижу, и почему-то эти проблемы, это интимная жизнь, которая была у Бишимбаева и Салтанат, она не устраивала обоих. Следующий вопрос. Что случилось 8 ноября 2023 года на концерте Димы Билана между Салтанат Нукеновой и между Куандыком Бишимбаевым? Что случилось 8 ноября 2023 года на концерте Димы Билана между Салтанат Нукеновой и Куандыком Бишимбаевым? Король кубков. Кто-то изрядно выпил. Кто-то изрядно выпил, и кто-то изрядно эмоционировал. Это мужчина. Мужчина почему-то с какой-то ненавистью к женщине. Мужчина, у которого есть деньги, с какой-то черной, жгучей, либо завистью, либо ненавистью. Мужчина выпил или что-то употребил. Да, мужчина, которого не слушаются, либо которого ослушались, либо которому поперек что-то сказала женщина. Я тебя хочу держать в кармашке, а ты меня даже не смей ослушаться. Почему ты мне поперек говоришь? Вот здесь мужчина недоволен женщиной. Я хочу тебя под себя подстроить. То ли он ее куда-то увезти хотел с этого концерта, да, то ли он ее просто под себя хотел подстроить, подмять, она его не слушалась, либо ему что-то поперек говорила, вот как, знаете, как друг друга перекрикивают. Заложник обстоятельств своих каких-то психологических болезней, да, король кубков. Заложник обстоятельств своих каких-то ресурсов. Тут мужчина говорит, ты меня обманула, и, знаете, на нее как-то вот с агрессией по рыцарю мечей, ты меня обманула, я что-то знаю про тебя, ты меня обманула, вот у меня есть в руках твой секрет. И плюс ко всему я еще заложник обстоятельств психологических своего характера, я не могу сдерживать эмоции, я не могу сдерживать своего гнева на тебя. А женщина говорит, нет, я тебя не обманывала. Здесь вот они спорят, у них спор, они друг друга перебивают, я тебя не обманываю, он говорит, нет, ты меня обманула. Как, знаете, как про измену речь. Про другого мужчину, может быть, даже вполне, да? Друзья, и вот следующий вопрос. Что послужило причиной побоев, нанесенных Бишимбаевым Салтанат Нукеновой? Что послужило причиной побоев? Уже которые были в ресторане нанесены ей. Что послужило причиной побоев, нанесенных Бишимбаевым Салтанат Нукеновой в ресторане? Причины этих побоев.
меня не слушаешься, ты на меня наступила, ты через меня перешагнула, ты меня не уважаешь, ты, женщина, возомнила себя самой главной. И тут начинается спор между черным и белым, да? Она спорит с ним, он спорит с ней. Тут просто спор, то есть она говорит, я этого не делала, он говорит, ты это делала, ты со мной споришь, ты возникаешь, и как будто вот она ему что-то бросает, какие-то фразы, которые его начинают бесить. Нужно бы остановиться по 9 кубков для того, чтобы исполнилось желание. Нужно остановиться для того, чтобы спор закончился наконец. Но женщина не может остановиться. Женщина вот что-то говорит, как-то как на него наступает. Вы знаете, как неуважение какое-то к нему проявляет. То ли матом она как-то к нему, то ли какими-то громкими словами. И тут начинается, конечно же, спор и физическая атака, потому что его психологические моменты, они не выдерживают, да? Бросает ее, кидает, начинает по 4 кубков, что он и раньше делал всегда. 4 кубков – это то, что он и всегда делает. Тут надо было похитрее с ним, тут нужно было под него подстроиться. Нужно было под него подстроиться и где-то укрыться, может быть, уйти вообще от него в этот момент. Но здесь она начинает вот прям ставить себя во главу угла, я имею в виду Салтанат, да, она поступает здесь неправильно, я не говорю, что за это нужно убивать, друзья, это я просто рассказываю, что происходило, да, громкими словами его как-то то ли обзывать, то ли что-то, тут нужно по-хитрому было с ним, чтобы его успокоить, а у него прям крышу сорвало. И из-за того, что она на него как-то кричит, из-за того, что она ему что-то говорит в спину ему, он начинает вот ее трясти и ее избивать. Что послужило причиной? Послужило причиной то, что она перечила ему, да, как женщина. То есть он этого не мог позволить, что женщина ему перечит, что-то высказывает. Правда ли, что Салтанат устроила истерику в туалете ресторана и сама ударилась головой об унитаз, а затем о кафель пола? О кафельный пол. Правда ли, что Салтанат устроила истерику в туалете ресторана и сама ударилась головой об унитаз, а затем о кафельный пол? Правда ли, что Салтанат устроила истерику в туалете ресторана и сама ударилась головой об унитаз? Головой здесь, да, как раз. Очень много эмоций, льющихся через край, очень много отдает своих ресурсов. Отдает своих ресурсов, как, знаете, нет, это неправда. Она защищалась, она не ударилась самостоятельно, она очень много ресурсов отдает. Я думаю, почему отдает очень много ресурсов? Вот здесь как по голове били, да? Черепушка вскрыта у карты звезда, у персонажа на карте звезда, она дает свои ресурсы, то есть она дает свои силы, свои эмоции, свою энергию, потому что ее бьют головой. Вот опять, бьют головой. Карта дурака говорит о том, что она вот как в бессознательном состоянии, в бессознательном чувстве. А 3 кубков – это человек, который наслаждается тем, что он ее вот, он ей манипулирует, да, он маг над ней, он над ней повелевает, я имею в виду Бишимбаева, он наслаждается вот этой своей победой, он ее бьет еще сильнее, еще больше. Она от него пыталась спрятаться, она от него пыталась обороняться, а он как будто выжидал ее какое-то время, но это ожидание ему наскучило, и он решил прорвать оборону, то есть он по карту маг, то ли как какой-то палкой, то ли чем-то, он как дверь выбивает. А дверь выбивает для того, чтобы вот кровью насладиться, да, здесь отдавать свои ресурсы, потому что тебя начинают просто бить головой, бить лицом. Обратите внимание, да, здесь лицом тоже проблема у персонажа. И он этим наслаждается, упивается, наконец, своей победой, наконец-то, да, и я над ней повелеваю. Вот у него есть такое, да, мания величия. У него тут много психологических расстройств, друзья, у него здесь и нарциссизм тоже по магу, макиавеллизм тоже, да. Прочитайте, что такое макиавеллизм, друзья, сейчас не буду на этом останавливаться. И здесь она пыталась от него действительно спрятаться, обороняться. Она не истерила в туалете, потому что она уже испугалась, она знала, какой он может быть. Она выжидательную позицию какую-то заняла, и он. Но он ждать не стал, он к ней как-то ворвался и начал вот ее колотить. Вот лицо и голова. Следующий вопрос. Почему Бишимбаев не вызвал Салтанат скорую вовремя?
Почему Бишимбаев не вызвал Салтанат скорую помощь вовремя? Понимал ли он вообще, что Салтанат умирает? Почему Куандык Бишимбаев не вызвал скорую помощь вовремя своей супруге Салтанат Нукеновой? Почему он не вызвал скорую помощь вовремя? И понимал ли он, что Салтанат умирает? Он как не хотел, как боялся разглашать, что ли, да? Как боялся, не хотел. Испугался, потому что понял, что он сделал, что он совершил. Одеваться по рыцарю Пентаклей уже некуда. Что делать, кому заплатить, чтобы что-то сделали, да? Знаете, он как сам себя обманывал, говорил про себя то, что будет все хорошо. Я обманываю себя, говорю про себя, что все будет хорошо, в этом не уверен, но почему-то с кем-то советуюсь, с кем-то советовался, что ли, хорошо и нехорошо, какой-то странный какой-то. С кем он там советовался, то ли в ресторане с кем-то советовался, то ли звонил кому-то советовался. А все с ним хорошо. Ну все хорошо, ну значит нормально. Сам себя успокаивает. Понимал ли он то, что она умирает? Не совсем. Но здесь я его не оправдываю ни в коем случае, да, скорую, конечно, нужно было вызвать. Но он очень боялся и очень переживал. Вот сейчас мы немножко подождем, она сейчас чуть-чуть со мной побудет. Мы сейчас делать ничего не будем, мы сейчас подождем. И все будет хорошо, я уверен. Вот сейчас она проспится, проснется. Я заложник обстоятельств. И если вдруг я вот сейчас что-то совершу, все, мне хана, да? И никакие деньги мне не помогут. Тут вот он как об этом думает. Тут после того, что он совершил, он только понял то, что он совершил. От чего конкретно умерла Салтанат Нукенова? Правду ли нам сказали? Давайте посмотрим. От чего конкретно умерла Салтанат Нукенова? От чего конкретно умерла Салтанат Нукенова? Головокружение. Кружится голова, как вертолетики летают. По девятке кубков и по девятке пентаклей что-то остановилось. Что-то остановилось, но не в сердце, а как в голове что-то встало. И как вы знаете, как вот головокружение, я не могу смотреть на этот мир, как раньше. И что-то в голове остановилось, как вот что-то с мозгом. Потому что меня избил император, да? Избил, повалил меня. Из-за императора умерла. Из-за побоев, из-за тирана, из-за деспота. Голова, вот что-то здесь с головой. Вот как я не могу больше не слушать, я не могу больше не видеть. Как помутнение в голове что-то, не помутнение рассудка, а вот знаете, вот как голова очень сильно кружится и все. Как отек, да? Вытащить с того света ее было сложно. По двойке жезлов сложно, но возможно, если вовремя бы вызвали скорую. Двойка жезлов, выкорчевывать из сухой земли чеснок очень сложно, но возможно. Подключить, возможно, к какой-то системе, потому что здесь был задеты жизненно важные органы. Здесь был как отек головного мозга. Паш кубков, кубки, это как раз вода, да, как отек действительно, как отекло что-то. От этого она и умерла, от императора. Следующий вопрос. Сядет ли в тюрьму Куандык Бишимбаев и на какой срок? Сядет ли в тюрьму? Сядет ли в тюрьму Куандык Бишимбаев? Сядет ли в тюрьму Куандык Бишимбаев за убийство своей супруги Салтанат Нукеновой? Сядет ли он в тюрьму? Карта трансформации. Да? Тут вообще про скорую смерть говорят. Как про самоубийство. Карты говорят про самоубийство, про скорую его смерть. Сядет ли он в тюрьму?
Да, сядет. Очень тяжело будет адвокатам добиться и оправдания в зале суда, его оправдания. Сядет, а на какой срок? На какой срок сядет? Очень сложно будет что-то доказать суду, очень сложно будет его вытащить. Очень много страха сейчас у стороны защиты, которая его защищает, и у него самого. На какой срок сядет Куандык Бишимбаев за убийство своей супруги? Надолго сядет король Пентаклей. Надолго сядет и навсегда. Хочу сказать, почему навсегда, потому что я здесь вижу скорую смерть. Да, здесь карты нехорошие для него. Надолго ли сядет Куандык Бишимбаев? Да. Надолго, друзья. Я не вижу его дальнейшей нормальной жизни, нормального существования на этой земле. Как скоро будет вынесен приговор Куандыку Бишимбаеву? Как скоро будет вынесен приговор Куандыку Бишимбаеву за убийство своей супруги Салтанат Нукеновой? Как скоро будет вынесен приговор? Как-то долго все длится, как будто растягивается. Туз Пентаклей. Как специально растягивают. Да. Его специально тянут. Вообще какой-то показной, все это показушно как-то. Не зря его онлайн показывают, да, все это как-то напускное, показное, для того, чтобы все видели. Специально, потому что так решила верхушка, вот так решил кто-то сверху, что его как принудительное унижение, знаете, вот как прилюдное унижение, принудительное. Потому что сейчас всю верхушку, всю власть меняют, помните, я вам говорила. И вот здесь он попал под это правило, по прилюдному унижению человека, который стоит на верхушке власти. Здесь это выгодно кому-то сверху, да, то, что его бичуют прилюдно. Поэтому онлайн-заседание ведется. Долго длится процесс. Это нужно кому-то. Почему заседание суда снимают онлайн и придают этому делу столь широкую огласку? Почему заседание суда снимают онлайн и придают этому делу столь широкую огласку? Почему заседание суда снимают онлайн и придают этому делу столь широкую огласку? Как вот обман людей, как, знаете, как какой-то по Луне, это как какая-то миссия, какой-то ритуал своеобразный, какой-то своеобразный обряд верхушки. Потому что, еще раз повторю, сейчас меняют всю верхушку. И он попал как раз под это правило. Людей как водят за нос, дурят. Король кубков должен быть прилюдно унижен. Потому что так решил Иерофант. Подстраивают под себя людей, подстраивают под себя систему, чтобы люди все это смотрели, чтобы люди собирать негатив с людей, понимаете, как сбор гаваха, сбор негативной какой-то информации с людей, потому что люди все это смотрят, люди этим всем питаются, а этим всем питается верхушка, питается король кубков, питается луна, питается вот эта вот черная магия, все вот эти обряды, понимаете, да, о чем речь? Я надеюсь, вы понимаете, посмотрите мои предыдущие ролики, чтобы понять, о чем речь. Потому что сейчас меняется и Карл, скоро поменяется, да, в Великобритании я имею в виду. Скоро мне тут еще говорят, что скоро что-то будет с каким-то священником, священнослужителем, с человеком в красной рясе, либо просто с человеком в рясе. Что-то будет по здоровью как будто бы.
Просто меняют верхушку системы, поэтому снимают это онлайн для того, чтобы было прилюдное унижение человека. Это уже другой вопрос, совершенно не относящийся к делу. Кармическая связь между Бишимбаевым и Нукеновой. Кем они были друг другу в прошлых жизнях? Кармическая связь Куандыка Бишимбаева и Салтанат Нукеновой. Кармическая связь. Встретились ли они случайно в этой жизни? Или так должно было случиться, что он ее убил? Кармическая связь Куандыка Бишимбаева и Салтанат Нукеновой. Кем они были друг другу в прошлых жизнях? Очень близкие люди. Тройка кубков. Как, знаете, как одна кровь. Да, как одна кровь, как брат и сестра. То, что внутри меня, внутри тебя. Они даже похожи в этой жизни, обратите внимание. Когда они чуть улыбаются, у них улыбки похожи. Строение челюсти, зубы, взгляд. Обратите внимание, что здесь, в прошлой жизни, что-то было не то. Именно по крови. Они были родные по крови, это их кармическая связь. Да, они были родные по крови. Брат и сестра, либо брат и брат, либо сестра и сестра. Да, тут пол уже не важен. Кармическая связь у них есть, и они эту кармическую связь не отработали, потому что это были брат и сестра, которые друг друга ненавидят. Одной крови, ты и я. Это их кармическая непроработка в прошлых жизнях. Друзья, это были все вопросы по Куандыку Бишимбаеву и Салтанат Нукеновой. Пожалуйста, задавайте свои вопросы в комментариях, если они у вас есть. Я напоминаю вам о том, что у меня есть личные расклады, обряды, и мы делаем обрядовые свечи из натурального воска своими руками. За обрядовыми свечами, за обрядами и личными раскладами прошу обращаться ко мне в личку, друзья. А это был расклад на Куандыка Бишимбаева, еще раз повторюсь, и я вас очень люблю, и до новых встреч.